Топ-7 продуктов в холодильнике каждого француза, часть 2. За первую я уже отгребла поток хейта, но когда меня это останавливало. Всем известно, что французы сырные маньяки. Они готовы есть его по 3 раза на дню. Самые топовые сорта. Всегда в холодильнике вот такой белый сыр фета, только в масле. Для меня это очень жирно. Раклет. Это их абсолютная страсть. Господи, все поголовно его едят по праздникам и будням. Моя дочь была на застолье в семье своего парня, и там подавали именно его. Сказала, по вкусу очень даже неплохо. Ну а вот запах сильный. Санагюр. Это просто помешательство какое-то. Все его заказывают и просят на подарок. Сами французы его едят ежедневно. Но я вообще не поняла его вау-вкуса, хотя ожидала как минимум гастрооргазм после таких отзывов. Продолжим список в следующем видео.